применять только сертифицированное оборудование и материалы и максимально придерживаться норм безопасности. Вот в частности на этой площадке, равно как и на всех остальных, что футбольные, что хоккейные поля, мы применяем наливное резиновое травмобезопасное покрытие, которое исключает травмирование играющих при падении на него, либо снижение вероятности этого травмирования. В этом году в рамках прямого эфира Юрию Владимировичу Шалабаеву поступили обращения о ремонте и строительстве новых спортивных площадок. Как раз они уже на данный момент все выполнены, и мы сейчас находимся как раз на одной из этих площадок.